Дело в том, что если даже у трактора есть задняя навеска, при помощи одного рычага дискового барана сразу параллельно отрывается от земли. На наших дисковых баранах предусмотрена система параллельного подъема, то есть дисковая барана при помощи гидроцилиндров параллельно отрывается от земли. Так она приводит с помощью гидроцилиндра. Один гидроцилиндр мы ставим спереди, между дышлом и рамой. И сзади ставим, соответственно, два гидроцилиндра с рамой на заднее шасси тележку. Вот. В чем этот плюс? Плюс в том, что при спускании с дорог на поля, если у трактора особенности нету задней навески, если только сзади фаркоп, соответственно, если у дисковой бараны также нету системы параллельного подъема, то при спускании передний ряд дисков обязательно задевает об края дорожной части, и, соответственно, можно повредить диск, ступицу, стойку выгнуть, и это будет, естественно, сказываться на колоссальном ремонте дисковой бараны. Может быть и дойти так, что вырвет стойку с рамы. Поэтому мы этот момент постарались максимально исключить. Причем мы это сделали на всех дисковых баранах большого там средних размеров, и сделали это как по умолчанию, не так, что как у многих производителей, как доп-опция. Это у нас идет сразу в конструкции заложено, это у нас идет по умолчанию. А также это добавляет удобства. Дело в том, что если даже у трактора есть задняя навеска, при помощи одного рычага дискового барана сразу параллельно отрывается от земли, и что позволяет легко его транспортировать до необходимой точки. С помощью кронштейна соединяем гидроцилиндр и раму. А спереди кронштейн соединяется с талрепой, и, соответственно, мы можем уже регулировать направление дышла. Отпускать вниз, либо поднимать, ну, выставлять параллельность и так далее.